Кстати, через одну из тех статей, которую ставил ты, я к этому сама уже ранее подходила, но твоя статья, она была как... Там была даже не статья, а больше как цитата, ну такая большая. Она была о том, что насколько важно позволить быть себе уязвимым. Да, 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 да. Да? И вот у Мгм. меня такое чувство, что этим летом, даже весной, скажем, происходили те ситуации, которые мне все больше и больше показывали о том, что для меня настало это время стать тотально. Я давно уже мечтаю о том, чтобы быть, знаешь, тот мир, в который мы в новый переходим, он подразумевает открытость абсолютную, то есть возможность того, что мы читаем друг друга Да. и без разговора, и поэтому подразумевает быть открытым полностью. И если этого не научиться, будучи сейчас в том мире, в каком он есть, вряд ли тебе будет легко потом, когда тебя увидят все обнаженным. Да. И поэтому все, что сейчас осталось, и вот урок за уроком, они меня ведут к тому, чтобы вот абсолютно научиться позволить быть себе уязвимым. Друзья, добрый день. Сегодня мы начинаем новый цикл передач с названием «Переход. У камина». И в этом цикле мы хотим поговорить, наверное, о главном, о том, что касается каждого из нас. Многие на смертном одре захотят задать себе вопрос, а что будет дальше? Готовы ли мы перейти в нечто новое пространство и что нас там ждет? Так вот, сегодня мы хотим начать цикл встреч о том, готовы ли мы к этому переходу. Не все могут позволить сказать открыто. С нами сегодня Виана. И Виана готова рассказать то, что многие не решились бы сказать вслух всему миру. Виана, добрый день. Добрый день, Владислав. Добрый день всем, кто будет слушать этот эфир. Рада встрече у камина. Итак, Я- добрый путь. Добрый путь. Наверное, хочу начать с того, почему именно сейчас. Во-первых, возможно, дай бог, это откровение поможет кому-то еще, и для меня это самое главное. И следующий момент – это, да, это позволить себе быть тем, кем ты есть, не бояться своего прошлого, идти вперед налегке и, да, позволить себе быть уязвимой, не бояться ничего. Это не значит, что я завтра же все это прекращу, все страхи исчезнут, нет. Но без решения двигаться к этому, двигаться невозможно. Вот. И, наверное, тогда начну уже с того, Да, что сказать, да. Эх, жила, росла в обычной советской семье. Ну, наверное, это было так у многих, когда э, ну, люди тех времен прекрасно знают, что такая вещь, как алкоголизм у мужчин, ну, это было частое явление. В нашей семье это тоже было. А, Мама, слава богу, она была мне подругой во всем, всегда. Свои уроки обоюдные мы проходили, но все уроки, связанные с мамой, они для меня как... они мне... Это было просто на базе моего сильного эгоизма.
не более того. Не потому, что мама какая-то была, мама в моей жизни была и есть, слава богу, такая, какую выбрала моя душа, но все конфликты, которые были, это были лишь потому, что на базе моего эгоизма. Эх, Ну, не буду рассказывать о школе. Эх, Скажу так, что характер мой сам по себе был всегда, наверное, сложным для окружающих. Ам, И самомнение было весьма высоким, и страхов было предостаточно. Но, как сейчас я понимаю, что те люди, которые имеют высочайшее самомнение и пытаются все время что-то доказывать, это все-таки идет от внутренних страхов. Да. М, Где-то в 18 лет я вышла замуж и начала чувствовать, у меня были хорошие отношения с мужем, и сразу хочу сказать, что бывшему мужу абсолютно за все благодарна, и нету к нему вообще никому, у меня никаких претензий, чтобы в моей жизни не происходило, это было все для меня, каким бы это ни казалось. И о таких вещах, как кого-то прощать, у меня вообще никогда речи не было, потому что, в принципе, обиды как таковой ни на кого не было. Да. Вот и вышла замуж, и жили вроде все хорошо, но в то же самое время я понимаю, что есть некая неудовлетворенность, чего-то мне не хватает. М, Жили мы в небольшом провинциальном городке, и в собственном доме. Папа умер, когда мне было, наверное, 23 года. Мы с мужем, мама через год вышла замуж, и мы с мужем остались жить в этом доме. И так пошло, что шаг за шагом, так в нашем городке ничего особенного не было. Но это не, опять-таки, это не город виноват, а мой характер. Мы начали каждые выходные употреблять алкоголь. И шаг за шагом, много для этого не надо. Ну, и до этого это было, а здесь это еще больше началось. Шаг за шагом, и уже ни одной недели не проходила без хорошей попойки. Зачем случилась тяжелая для меня ситуация, когда пропала моя любимая сестра? Она на 12 лет меня младше, у нас с ней невероятно теплые отношения, мы с ней слышим друг друга на расстоянии. И она пропала. В принципе, были версии, что больше ее никогда не увидим, но я, правда, этому не верила. Все равно какая-то внутри вера была, то, что она появится, но я не могла больше уснуть совершенно. А на работу нужно было идти. Я работала в тот момент в магазине продавцом. И случилось так, что 3 ночи не спав, я больше не выдерживала, и я пошла к врачу, чтобы мне помогли. Врач выписала мне снотворное, и выпив в первый же вечер, мне это очень понравилось. В общем, я попала туда, где разговаривают с другими существами. Для себя я это обозначила как астральный план, как понимаю, сейчас низкого уровня. И мне это понравилось. Конечно, я сразу уснула телесно, но там, где я пребывала, мне было, грубо говоря, на тот момент кайфово. И понеслось. Каждый вечер таблетка, дополнение алкоголь, если не нужно на работу, сигареты. И постепенно я так могла всю ночь просто разговаривать с другим миром под этим делом, сидя в коридоре. Доза все время повышалась, врач все время выписывал, не спрашивая, куда, зачем, почему тебе это надо. Я работала только на то, чтобы заработать на таблетки и на алкоголь.
И, в общем, так продолжалось очень долго. Где-то вообще в общей сложности это продолжалось 5 лет. Я умудрялась, так как мама жила далеко, она в те моменты, когда она приезжала, когда мы встречались, я делала все, чтобы никто не заметил. Ам, При этом, живя в Ливанах, муж, ну да, с моим тем характером, он и ничего не мог поделать бы. Я бы все равно его не позволила ему что-то мне говорить. Поэтому пребывала в этом состоянии. Работу я, правда, выполняла так, как нужно, все равно оставалась ответственность, да, но вечером, ночью я пребывала совершенно в иных состояниях. Конечно же, мое здоровье, а, мой мозг, все рушилось. Где-то через года 3 я понимала, что слезать просто необходимо со всего этого, но сил никаких не оставалось. Делала попытки, но было достаточно какого-то стресса, я вновь все возобновлялось. Слава богу, сестра достаточно быстро вернулась, и все с нею было хорошо, но я из этого выйти уже не могла. И где-то это все продолжалось дальше. Потом уже, когда я начала изучать медицину, я поняла, что те дозы за 5 лет, которые выросли препарата, увеличились до смертельной дозы, естественно. Просто, как всегда, в течение всей жизни меня хранили мои ангелы-хранители, из каких только историй серьезных они меня не выпутывали, потому что по всем этим историям можно книги писать. Они меня всегда вытаскивали зачем-то. Так и здесь. И получилось так, что где-то, наверное, шел 5-й год, когда уже мой мозг практически был разрушен. Я 1 год, 5-й год я уже не помню в своей жизни толком. Да, я могла очутиться вечером быть в одной точке, утром очутиться совершенно в другой и не помнить, что происходило в предыдущий день. Это было страшно. Я не могла нормально выходить, даже общаться с людьми, потому что у меня дрожали руки все выдавали, и мне приходилось их очень часто прятать. Нервная система, естественно, никакая. И получилось так, что в один из дней мне не удалось достать лекарство, которое мне нужно было обычно, а дозу мне нужно было получить. Потому что как только я пыталась уснуть своим путем, без таблеток и без обязательной бутылки шампанского, то меня трясло так, что легче было, наверное, повеситься на тот момент, как было плохо. И вот когда мне не выписали необходимый, нужный мне препарат, я купила знаменитый препарат. Я не хочу его сейчас называть, чтобы, не дай бог. Он используется, на букву «Д» он называется, сейчас даже забыла. Во всяком случае, он, как я уже потом узнала, он перекрывает дыхание при больших дозах. И я выпила его очень много, чтобы получить эффект. Мне перекрыло дыхание. Я понимаю, что все, я больше не дышу. У меня не было страха на тот момент. Я чувствовала за эти мгновения, я четко осознала, что я получаю лишь только то, что я заслужила. Ни более, ни менее того. Поэтому страха не было, но внутри себя я произнесла фразу: «Господи, если я еще на что-то в этой жизни годна, помоги мне вернуться». И я сразу задышала. Сразу же в тот момент было принято решение, что я буду делать что угодно, но это была для меня теперь единственная цель — сойти с этого.
На следующий же день я даже не помню, спала я, не спала, что происходило той ночью. Я ждала утра для того, чтобы отправиться к наркологу. Придя к наркологу, я ожидала, конечно, помощи, но, наверное, слава богу, что он поступил так, как поступил, потому что мне нужно было идти тем путем, которым я пошла дальше. Он меня выслушал, он не задавал вообще никаких вопросов. Я ему, как на духу, рассказала все, что было. И он мне выдает 2 рецепта. Это вам на утро, это вам на вечер. Говорю, доктор, это то же самое, только другое название. Я вам больше ничем помочь не могу. Я разорвала эти рецепты, но не при нем, я вышла из кабинета, разорвала эти рецепты, пошла в церковь. И помимо церкви я еще пошла к одной женщине, она в нашем городке, ну, как бы целительница, да, работает рейки и другими методами. Ну, так как я искала любого спасения, я пошла и туда, и туда. И я начала усиленно искать любую информацию, как можно с этим справиться. Решила, что постепенно сама начну через силу снижать дозу, потому что снотворного у меня было уже 8 таблеток каждый день. И постепенно снижать эту дозу. И вот благодаря Зое и благодаря тому, что я регулярно ходила в церковь, и я не думала о том, что мне там говорят, как мне там говорят. Для меня было важно прийти в то место, где могу полностью сосредоточиться и думать только о Боге, больше ни о чем. Потому что дома я еще этого не могла так сделать. Меня отвлекало что-то. Там могла. И я чувствовала, как сила начала прибавляться, воля. Стремительно начала снижать препарат. Затем, естественно, на тот момент я сумела практически отказаться от алкоголя. И тогда случилась ситуация таким образом, что мама подсказала мне, маму я особо в эту ситуацию, сейчас она уже знает об этом, да, поэтому я так легко говорю. На тот момент она, конечно, чувствовала как мама и понимала, но я не открывалась ей и прятала всевозможными способами. Но так как она чувствовала, что что-то происходит, она подсказала мне съездить в Москву. Есть такие, как бывают, так скажем, есть рейки, есть космоэнергетические каналы и так далее. Да. Можно над этим смеяться сколько угодно, но она мне предложила съездить, получить эти космоэнергетические каналы. С точки зрения церкви это неправильно. И, конечно, на тот момент я задумывалась, можно ли, но я и понимала, что церковь мне дает не все ответы. У меня начали приходить понимания, которые, в принципе, иногда и в детстве, и в юности бывали, что церковью как таковой все не заканчивается. Есть намного больше, но в церкви все вопросы не получим. И внутри нас огромные возможности. И я поехала, и когда, скажем так, как это говорится на языке эзотериков, когда меня посвятили в Первый канал, я получила потрясающие спецэффекты. Я не назову это экзальтацией. Нет, это не было экзальтацией. Это было тихое, спокойное внутреннее состояние, удивительное. И я первый раз за 5 лет 3 часа поспала без таблеток совершенно. Это для меня величайшее было достижение. Когда в Москве я находилась где-то дня 4 на этом семинаре, курсе,
Когда я приехала оттуда, я сразу же отказалась от алкоголя, и таблеток у меня на тот момент оставалось 1,5 штуки из 8. Все это произошло очень быстро. Конечно, работать над собой нужно было усиленно каждое мгновение, думать о том, что ты делаешь. Были моменты, когда казалось, я не смогу, но я усиленно начинала молиться, и в тот момент я перешла на работу я читала книги «Фиолетового пламени», работы с фиолетовым пламенем. Можно относиться к этому по-разному, но я буквально видела себя в потоке фиолетового пламени, и я чувствовала, что он делает. И достаточно быстро полностью отказалась. Алкоголь, лекарства, мясо. Абсолютно поменяла питание, потому что я понимала, что необходимо очистить свой организм от токсинов любого рода, поэтому было все перевернуто на 180 градусов, абсолютно все. Поменялся круг общения, поменялся абсолютно круг интересов, поменялось все. И на тот момент я поняла, что, в принципе, человек, если по-настоящему захочет, может все. Особенно если он обращается к высшим силам, которые всегда приходят к нам на помощь. И обоюдная работа, но ты должен сделать этот шаг, за тебя ни одна высшая сила ничего не сделает, в чем бы это ни было. Но когда ты готов и делаешь сам шаги навстречу, то точно так же самое и тебе буквально несут. Вот это Потом в этом плане было все хорошо, потом нужно было работать над своим характером, что было длительно. Да, это продолжается и сейчас, безусловно, потому что, мне кажется, работы хватит надолго. Все время возникают какие-то новые пунктики, которые нужно прорабатывать. Иногда бывает так, кажется, что уже все хорошо, и ты это проработала, ничего подобного. Возникает ситуация, через которую ты видишь, что еще есть зацепочка, еще бывает, да, поэтому пласт за пластом, ступенька за ступенькой. Вот, но да, и очень хочется сказать, что не надо никогда опускать руки. В то же самое время я потом работала в пансионате с людьми, которые там были и алкоголики, и тяжело больные. И ты также само понимаешь, что есть люди, которые в этой жизни и не должны выйти из этого состояния. У них такой опыт. А ты должен быть рядом с ними лишь для того, чтобы чем-то поддержать, чем-то другим помочь. Но не читать им нотации «я смогла» и «сможешь ты». Нет, это тоже не для всех нужно. Вот это... Вот, надеюсь, что кому-то это... Лена, у меня два вопроса. Первый вопрос. Что дальше? Потому что интуитивно наверняка есть и будет обязательно продолжение этой истории. Я уверен на 100%. Потому что этапы, они прямо тут ярко просматриваются. Так вот, что дальше? Ну, хотя бы на уровне интуиции. Владислав, это было очень давно, поэтому уже было много что А, дальше. дальше уже наступило. Дальше у нас это Конечно, сейчас, потому да. что это было 20 лет назад, Угу. где-то около 20 лет назад, и после этого был и клуб, который я вела, так как я получила результаты, я пошла учиться в Академию целительства и холистики, и мне было все это интересно. Там я в Ливанах создала клуб, который назывался «Разыщи в себе радость». Потом я начала создавать свою физкультуру, группу, где у меня было 8 групп, да, занятий, именно такой моей, скажем, авторской. Вот. И на этих
в этом клубе. Мы читали книги разные, да, ну, все, что касается целительства, эзотерики, абсолютно всего, что возможно было захватить. А на тот момент это был еще некий эксклюзив 20 лет назад, да. Поэтому это было интересно. Здесь тоже, потому что многие считали, что я скорее ненормальная, чем... Поэтому тоже пришлось пройти интересные этапы в этом плане. Но я всегда чувствовала, как Вселенная и Всевышний ведут меня, направляют, и я следовала, меняла местами свою жизнь на 180 градусов, развелась с мужем, потому что я понимала, что теперь наши пути расходятся. Не он плохой, а наши пути должны идти в разные стороны. И я пошла вслед за своим сердцем, изучала все, что связано с этим. И вот и потом в Ливанах работала в социальном отделении с инвалидами, но там я пока училась в Академии целительства и холистики, я работала как апропетейс, как по уходу за инвалидами и больными, да, ну или старыми людьми. Это мне дало очень огромный опыт, замечательный просто, да. Благодарна каждому моменту. Затем в больнице тоже у нас такой пансионат был простой, не высочайшего уровня при больнице, где люди были чаще очень одинокие и больные. Это тоже принесло огромный опыт. Вот и на каждом из этих этапов открывала для себя что-то новое, новое и новое. А потом получилась ситуация, я понимала, что я хочу развития дальше. Нужно было уехать из Ливан, было еще, ну, скажем так, определенная ситуация в личной жизни, где я тоже жила уже с другим человеком, но где я тоже понимала, что мне нужно уехать из Ливан, но как я это сделаю, я не знаю. И я не фантазировала на то, как я уеду. Я ждала какого-то момента. И момент всегда приходит. Если ты отпустишь, принимаешь то, что есть, с любовью и благодарностью, живешь в этом, делаешь, что должно, и будь, что будет, как говорит Юрий Лир, да. Вот, и на тот момент, в ноябре месяце, это было где-то 7 лет назад, в ноябре месяце у меня взяли интервью с радио. Интервью было относительно моей работы, моей деятельности. Я еще не понимала, зачем я туда иду, ну, как бы вроде ничего не сделала особенного, человек и так далее. Ну ладно, раз Вселенная мне это предлагает, я пойду. Интервью прошло, долго оно не выходило, я уже и забыть о нем забыла. И, наверное, в феврале оно вышло, кажется, в феврале. И это интервью услышал один человек, который тоже интуитивно предложил мне встретиться, но для того, чтобы он мне мог помочь двигаться дальше в том, чем я желаю, мне нужно было оставить все, что у меня есть. А на тот момент у меня было и эти группы физкультуры, и этот клуб, и работа при больнице в пансионате, и много-много общений в моих любимых темах и так далее, да. И плюс еще массажи. Все это было, я была занята с утра до ночи и не чувствовала того, что, ну, как бы не было проблемы в том, что я в чем-то нуждалась. Но я хотела дальше. При этом из-за некоторых перенагрузок здоровье начало сдавать очень сильно. И я понимала, что мне нужно и восстановление для того, чтобы двигаться дальше, и вот это была возможность. И оставив все, сказав спасибо всему, что у меня было, всему прекрасному, удивительному, абсолютно
за все, за каждому человеку благодарна и каждому мгновению. И я уехала в Ригу. Тогда мне этот человек помог полностью восстановиться и двигаться дальше. Вот. Как бы так. А дальше было сказки для взрослых у Вианы. Дальше было переход точка у камина, точка. И дальше еще много чего интересного. Ну, второй вопрос уже задавать не надо. Он сам по себе уже решился. Ну, что могу в конце нашей встречи сказать? Переход состоялся. Поздравляю. Не каждый пришел бы на такой бы разговор бы. И, наверное, вот это чувство обновления, возрождения внутри, оно сейчас ярко присутствует. Очень интересное ощущение, надо сказать, Владислав. Такого некого полета, что ли, когда ты, знаешь, как я бы сказала так, вот колокол, и ты внутри этого колокола, и тебя свободно там из стенки в стенку, но ты при этом получаешь удовольствие. Я тоже по себе знаю, стоит открыться, сделать шаг навстречу самому себе и рассказать при этом всему открытому пространству, то жизнь начинает открываться с новой стороны. И возможностями, и перспективами, и многим-многим-многим интересным. Благодарю Виана, за встречу. Я думаю, это очень хороший пример для многих. Ну и если кто захочет прийти на нашу передачу с Вианой переход точка у камина точка, мы будем рады. Во благо всем, друзья. Спасибо. Спасибо большое. Всего доброго. Благодарю.